Сегодня мы с моим оператором Саньком пришли в лес. Вот. Будем сейчас путешествовать по лесу нашему. Санька, ты идешь? Иду. Санячий? Ну ладно. Ну. Кстати, спасибо за 10 подписчиков. Первое круглое число. Тут был маньяк занимается. Но это не так. Вот это наши местные достопримечательности. Санек, ты че? Все, пошли. Так, я не знаю, да и зачем мы идем. Это наша речка. Мы идем вдоль речки. Мы еще... Давай я буду снимать. Ага. Мы еще где-то... Тут будет шалаш. Да, у нас здесь будет где-то шалаш. Да, там, я помню, там ходили, там, ну, он, наверное, не видел, но я видел, я туда проходил, и там будет шалаш с туалетной бумагой. Там была туалетная бумага. Я не знаю. Вот это наш спуск к речке. Но тут мы не смогли с нашего дворика перебраться, потому что у нас тут нету мостика. А мы тогда строили мостик, ну... Да, я помню. Мы, короче, взяли два таких-то бревна, ну, небольших таких, может, метр. Ну, может, 15 сантиметров, там, 5 где-то высоты такие круглые. И взяли каких-то 3 доски брали, да? Да. Ну, такие большие, может, метра 3, не знаю. И прибили их как-то этим бревнам и поставили это все в речку. Но потом зимой, когда я там прихожу, туда мост стоит, но уже, по-моему, он упал. Я не решил с этим ничего делать, потому что его я фактически не мог поднять. Если я зашел в Волгу, во-первых, она такая холодная была, а во-вторых, меня жестко наругали. Из-за этого потом, когда я в следующий раз уже приезжаю, захожу там, и нету, я не знаю, где он. Я не вижу, чтобы он уплыл, ничего. Он бесследно пропал. Печально, конечно. Вот такой вот лес у нас, друзья. Камеру. Камера у меня. Фу, мы уже идем тут достаточно долго. Я не знаю, где у нас будет этот шалаш. Егор, расскажи какую-то свою печальную историю, пока идем. Какая самая печальная вроде бы у меня это ноль. Блин, стоп, я там слышал, как... Самая печальная история, она произошла Чел, я слышал, как палочка сломалась. просто недавно. Она произошла недавно, когда я прошлых выходных вроде бы. Когда я был с папой на рыбалке, я случайно свой телефон уронил в речку, а он был у меня новый, как бы. Но он хорошо, что выжил. И я на нем продолжаю снимать. А чё это? Кстати, заходите
На его тикток-канал называется Егорчик. Главное, пишите Егорчик все большие буквы. Да-да. А то я попытался просто маленькими писать, у меня там не нашелся его канал. Подписывайтесь. Тут уже близко будет шалаш сейчас. Я правда не знаю, как мне вернуться. Серьезно, как повернуться? А это еще у тебя серьезно упал телефон? Да. А как вы его высушили? Ну, когда я ехал домой, я его вот так дул, а дома, ну, короче, мы взяли фен и просушили его. Кстати, так плохо делать. Это лучше телефоном не делать. Вот шалаш. Подходим. Наконец-то мы дошли. О, типа. Заходим. Ой, тут бутылочка. Да, шалаш нормальный. Не разваливается. Ну все, пошли выбираться. Ты говорил, здесь туалет. Да, тут Говорил, здесь туалетная бумага. была. По крайней мере. Я ж давно был. А это что за поле? Это что? А, это просто какие-то палки. Это искусственные или? Там, походу, бутылку насали. Ладно, пофиг. Ну все, мы тут уже выбираемся. Мы показали вам, что хотели. Поэтому всем пока.